Всем привет, друзья! Вы на канале Камин-Дом. Меня зовут Масис, и я ведущий этого канала. Мы находимся в Московской области, на западе, в Одинцовском районе. И сегодня мы с вами познакомимся с одной прекрасной печкой от испанского производителя Panadera. Panadera – всеми полюбившийся производитель испанских каминов в стиле хай-тек. Современный стальной корпус стал визитной карточкой данного производителя. В России же она полюбилась всем такими моделями, как Panadera Harmonia Trevision, Atlantic, Mistral, Zamora с духовкой красивая, Allegro, Phoenix, что там еще у нас, Hoggar 101S. Это все модели, которые понравились, их распробовали в нашей стране, и они все плюс-минус в одной стилистике. Но в сегодняшнем обзоре мы познакомимся с печь-камином Panadera Oval Stone 3. Данный камин не из складской программы этого производителя, но если что, ее можно привезти на заказ. Как вы уже заметили, она немножко выбивается и отличается от основной линейки и всей серии Panadera. Но о самом камине поговорим чуть позже, пару слов про сам объект. За нами находится целых 3 дома, в каждый из них мы ставим такой камин. Опишу особенность каждого дома. Это одинаковые дома, здесь у нас 2 этажа, то есть нам предстоит сделать 2 проходки, межэтажная, кровельная. Дымоход поведен вертикально вверх, с небольшими отводами, чтобы обойти балки и небольшие, как сказать, трудности. В качестве дымохода заказчик выбрал немецкий шидель Перметр. Давайте перемещаться к камину. Итак, друзья, вы можете лицезреть печь-камин Panadera Oval Stone 3. Данный камин имеет всего 3 модификации. Есть модель Oval, есть Oval Stone 1 и Oval Stone 3. Соответственно, Oval просто без различных слов. Это стальной полностью камин, без каменных изделий. Stone 1 это печь-камин, у которой верхняя плита, то есть верхняя крышка из натурального камня. И Stone 3, которая здесь у нас стоит, число 3 означает количество изделий из натурального камня. То есть у нас здесь добавились еще боковые стенки из того же самого натурального камня. Это у нас талько-магнезит, теплоаккумулирующий натуральный камень. О его свойствах, в принципе, рассказывать я не буду, только быстренько скажу то, что это теплонакопительный натуральный камень, который имеет большую теплоемкость, поэтому камин будет долго впитывать, точнее, камни будут долго впитывать жар от камина. Впоследствии он будет очень мягко, равномерно раздавать это тепло в нашем помещении. Можно сказать, что это это история об энергоэффективности. Oval Stone 3 сильно выделяется из привычной линейки Panadera. Но параллельно с этим мы можем найти сходство с другими европейскими производителями, и не только европейскими. Если вглядеться, она очень, вот для меня, по крайней мере, очень похожа на чешского производителя ABX Arctis 6 или 8 в талько-хлорите. Точно так же примерно выглядит, с выраженным дровником. Немножко отличается дизайн и геометрия, может быть, там немножко другая. Но в целом очень сильно похожа. Еще такую печь можно встретить уже у российского производителя, который точно так же прекрасно работает с натуральным камнем. Это компания Astov. У компании Astov есть печь-камин овал, и она точно так же напоминает овальную форму сверху, имеет натуральные камни. Только талько-хлорид там и бразильский песчаник. Вот, собственно, сходство мы уже нашли с какими каминами, но больше с ABX, конечно, потому что они, европейцы между собой, чаще общаются, поэтому друг на друга поглядывают, кто что делает. И, судя по всему, успешная модель чехов нашла свое применение и в других странах. А теперь перейдем к техническим характеристикам. Высота печи 1048 мм, ширина 605 мм, глубина 490 мм, диаметр дымохода 150 мм, выход верхний, номинальная мощность камина 8,7 кВт, КПД 80%. До этого, друзья, я данный камин видел только в картинках. Это была отрисовка, и не до конца было понятно, классный камин или нет. В целом, рисунок симпатичный, но чего-то не хватало. Вживую, когда я уже увидел этот камин, я понял, что он по-настоящему классный, он интересный, красивый, и камень впечатляет. Вот натуральный камень имеет вот талько-магнезит, очень приятный такой серый оттенок. На ощупь он немножко слегка шершавый, то есть его не шлифовали до гладкой поверхности. Но при всем при этом у него сохранилась вот эта элегантность. Поэтому, если вы будете в интернете смотреть на данный камин,
вы получите искаженное ощущение, потому что вживую он просто потрясающий. Давайте приступать уже к визуальному осмотру. Что ж, сразу давайте в топочную камеру заглянем, чтобы потом сразу разжечь. Вот первое, на что я сразу обращаю внимание, у нас здесь стоит доводчик двери. Это классная, хорошая опция для европейцев, но для нас, русских, это не понять, потому что мы привыкли, что мы открыли дверцу, спокойно заложили дрова, потому что когда я один пользуюсь камином, мне вот эта дверца, которая вечно закрывается, она мешает спокойно заложить дрова. То есть я одной рукой держать должен дверь, а второй закладывать. А когда камин разгорелся, эта дверь горячая. То есть вдвойне сложности. Но не будем за это осуждать европейцев. Они исходят из точки зрения безопасности. С точки зрения безопасности дверца камина должна быть закрытой на всех этапах горения или эксплуатации камина. Итак, давайте заглянем сразу в дверцу. Значит, стекло у нас здесь фронтальное, прямоугольной формы. Несмотря на то, что корпус дверцы имеет сферическую форму, само стекло прямое. За дверцей можно как раз таки увидеть плотный уплотнительный шнур большого сечения. То есть это нам, скорее всего, гарантирует хорошую герметичность, и посмотрим на эту управляемость. Далее, в верхней части, как всегда, мы видим направляющую металлическую планку, даже щелевидное отверстие, довольно большое, для обдува на стекло. То есть это опция чистое стекло. Заглянем дальше. У нас здесь чугунный колосник, то есть печка у нас колосникового типа горения. Колосник реально здоровый. Посмотрите, какая площадь сечения колосниковой решетки, то есть через эту всю площадь будет подаваться кислород. Поэтому подача кислорода здесь должна быть обильная и захватывающая всю площадь, считай, что всю площадь дна, почти что. Сольный ящик по классике изготовлен из оцинковки. Он небольшой. Это, наверное, самая, для меня больная тема. Потому что я привык видеть зольный ящик большой глубины, емкий, огромный, чтобы вы к вопросу замене золы обращались гораздо реже. Но в силу своей геометрической конструкции, в принципе, в силу своей конструкции, зольные ящики почему-то производители предусматривают небольшого размера. Для меня это минус, но для производителей это обыденная особенность. Топочная камера у нас здесь футирована вермикулитом. Вермикулит, я уже много раз говорил, это потрясающий изолятор. Он очень классно справляется с отсечкой тепла, поэтому он защищает наш камин и металлический корпус от прогорания. И основное объяснение, почему же вермикулит такой популярный и почему его используют. Вермикулит считается экологически чистым продуктом, поэтому в процессе контакта с огнем не выделяется никаких вредных веществ. Именно это легло в основу, почему вермикулит используют в качестве футировки, помимо того, что он классно изолирует тепло и отражает обратно в топочную камеру. На задней стенке, прям сильно высоко, почти в верхней области, мы видим отверстие. Как раз таки это наш вторичный дожик. Вторичный дожик здесь тоже представлен, поэтому у нас здесь три системы подачи воздуха. Подача воздуха на колосник, вторичный дожик и опцию чистое стекло. Если мы заглянем выше, у нас здесь отбойник выполнен из того же вермикулита и устроен сложный путь дымовых газов. Он практически, пламя должно огибать всю топочную камеру, получается, огибает вермикулит, и из-за того, что у нас дымоход смещен ближе к задней части, у нас чуть ли не зигзаг делают, путь дымовых газов составляет целый зигзаг. Возможно, это может сказаться на тягу и на работу камина, когда мы будем растапливать, когда дымоход еще не прогреется. Но в дальнейшем посмотрим, насколько это, как сказать, плачевно сказывается, когда мы будем открывать дверцу. Потому что дымовые газы будут чуть ли не возле дверцы огибать наше пространство и уходить в трубу. Что ж, вот так, из основного мы вроде все посмотрели. Самая важная деталь, о которой я вам не сказал, друзья. Для удобного размещения дров у данного камина предусмотрен внизу дровник. Да, я не раз говорил, что дрова можно укладывать в дровнике, но есть один нюанс. Когда камин работает в интенсивном режиме, корпус камина нагревается, как и сам камин. Если у нас под колосником производитель не предусмотрел керамоволокно, которое отсечет нагрев в нижнюю часть, то под дровником тоже область будет прогреваться. Поэтому, может быть, дрова ваши не загорятся, но могут потлеть. Поэтому не совсем и не всегда это безопасно. Поэтому, когда вы начнете пользоваться камином, да мы сами, собственно, проверим чуть позже, будет ли нагреваться эта область и можно ли там хранить дрова. Кстати, друзья, чуть не забыл о самом главном.
Я балдею на самом деле от того, как производитель упаковывает свою продукцию, и я придаю особое значение на то, как производитель дополнительные аксессуары комплектует с камином. Вместе с камином у нас еще идет брендированная рукавичка, среднячковая. Не буду говорить, что она крутая. И производитель ставит баллончик краски на тот случай, если вдруг когда-нибудь в процессе эксплуатации у вас появится где-нибудь скольчик, краска отойдет и так далее. Очень важная деталь. Это признаки внимания производителя к своему пользователю. Он заботится о том, чтобы в процессе эксплуатации вы могли комфортно пользоваться, закладывать дрова и в случае чего обслуживать свой камин. Итак, друзья, пока у нас камин разгорается, набирает свою рабочую температуру, такому камину, да и в принципе любому камину примерно нужно 40 минут, чтобы выйти на свой рабочий режим, чтобы корпус прогрелся, дымоход прогрелся, тяга образовалась. И если есть теплоемкие материалы, такие как чугун, натуральный камень, талькомагнезит, талькохлорид, то нужно еще больше времени, чтобы они тоже набрали необходимую температуру, то есть наполнились энергией и уже тоже начали отдавать. Как только камин полностью прогрелся, управление камина становится полноценным. Не дымовые, а воздушные каналы, через которые осуществляется регулировка и подача воздуха на горение, начинают работать в полной мере. И только тогда мы сможем понять и проверить, насколько хорошо управляется камин, насколько чутко реагирует регулировка и как, в принципе, меняется картинка за стеклом. Можете заметить, кстати, у данного камина вытянутое вертикальное стекло. Это нам позволит получить хороший полноценный обзор дров от самого низа и, можно сказать, до самой верхушки. То есть языки пламени точно так же остались в области нашего видения. Помимо всего этого, камин имеет всего лишь одну регулировку. Это самая характерная черта для Panadera. У них всегда одна регулировка отвечает за подачу 3 воздушных каналов на колосник, чистое стекло и вторичный дожик. Регулировка находится в нижней части. Когда была дверца открыта, вы могли увидеть ее прям ярко выраженно. Сейчас, поскольку у нас корпус дверцы закрывает, и когда мы стоим, стоя, мы не видим эту регулировку. Она находится в нижней части, я вам покажу по крупным планам. Помимо всего этого, у данного камина есть патрубок притока воздуха извне. Он находится на задней части корпуса камина, ближе к низу, прямо возле дровника сзади. Диаметр патрубка 80 мм, то есть при необходимости, если вы хотите подать воздух на горение из смежного помещения, то такая возможность тоже есть. Подводите гофру и подключайте. Также, друзья, я вычитал, проверить не смогу. Стальной корпус, то есть те стальные изделия, которые вы видите у камина, то есть это фронтальная часть и задний корпус, имеет двойные стенки. Основная стенка внутренняя, которая как раз таки создает контур самого камина, выполнена из металла толщиной 4 мм. Внешний второй корпус толщиной 2,5 мм. Это техническая информация, для нас никакой смысловой нагрузки она не несет, потому что внутри топка контактирует с вермикулитом, а снаружи второй металлический каркас предназначен для того, чтобы между этими двумя металлическими корпусами прогревался воздух и выдувался вверх. Помимо всего этого, камин у нас получается, поскольку он холостякового типа, в принципе это печь-камин, он прогревать будет помещение за счет конвекции воздуха. И процентов, наверное, на 20-30 это у нас теплоемкие материалы, то есть наш натуральный камень. А теперь давайте немного подождем, минут 30-40 сейчас закладка прогорит, камин прогреется, и мы посмотрим, как ведет себя камин уже в различных режимах. Друзья, я вот как раз хотел развеять свои сомнения, либо убедиться в своих предположениях. Вот смотрите, открыл я каминную дверцу, дымовые газы вообще не
не выходит из области топочной камеры. Тяга настолько хорошая, при всем при этом у нас очень сложный путь дымовых газов. У нас вообще, в принципе, дым не валит в помещение, то есть открытая дверца, и я не... То есть для меня не вызывает дискомфорта, что я открою дверцу и повалит дым. Дым не валит. Это очень хорошо. Это уже один плюс есть, который я думал, что не будет работать. Кстати, обратите внимание, за дверцей у нас есть специальная штанга, которая служит в роли ограничителя, чтобы дрова у нас не повалились на наше стекло. Ладно, а теперь закрою дверцу, и пусть камин выходит на свою рабочую температуру. Итак, друзья, камин уже вышел на рабочий режим. Прошло, наверное, уже почти час с того момента, как мы топим. Боковые камни уже нагрелись, они прям горячие. Верхняя плита, вот как ни странно, вот фронтальная часть она нагрелась, а вот ближе к краям она слегка теплая. Но это все связано с тем, как распространяется жар внутри самой топочной камеры. Вот, тем более, что у нас здесь пламя-гаситель из вермикулита, поэтому основной удар он берет на себя. Поэтому жару сложнее сюда распространяться. За счет сложного пути дымовых газов у нас идет максимальный теплосъем. Здесь 80% КПД. Это говорит о том, что у нас основная часть энергии, которая выделилась при горении дров, она пошла на получение и извлечение тепла, то есть наше помещение. И лишь меньшая часть, 20%, они улетели в нашу трубу. Вот. При всем при этом давайте посмотрим состояние, во-первых, фронтального стекла. Фронтальное стекло абсолютно чистое. До него даже можно сказать, что пламя не дотронулось, не повлияло никак. То есть даже по краям, в углах я не вижу следов сажи. Это очень хорошо. Следующий момент – наша футировка. Футировка, она местами попачкалась, но сейчас уже почти все очистилось. Поэтому здесь тоже хорошо с точки зрения функциональности устроен этот камин. Пока что дефектов и недостатков не обнаружил. И третье, и самое главное, к чему мы сейчас я вас подвожу, это к тому, как регулируется камин. У камина, как я уже сказал, всего лишь одна регулировка. Она производит контроль подачи воздуха на все 3 воздушных потока. И давайте, понятное дело, что у нас сейчас дров мало, почти все прогорело, вот, дрова сели, но давайте я сейчас переведу в закрытое положение. Пропал гул, который через колосник, гул воздуха, который тянулся через колосник, и вы можете заметить, пламя стало медленнее гореть, его стало меньше, можно сказать, что шатать вправо-влево. Вот, и в объеме он чуть-чуть уменьшился. Это незначительный эффект. Вот, скорее всего, даже не скорее всего, а дело в том, что данный производитель предусматривает свой камин таким образом, что режим длительного горения у него выражается именно так. То есть он не прекращает и не предотвращает поступление кислорода в топочную камеру. Все равно через вторичный дождь и через опцию чистое стекло поступает воздух, но в значительно меньших порциях. Вот, за счет чего мы получаем более размеренное, медленное горение. В таком режиме при полноценной закладке дров, давайте так скажем, закладка дров это 2 полежка, потому что здесь топочная камера достаточно небольшая, и для того, чтобы вы получили красивую картинку, да и вы в целом в процессе, когда мы топили, вы могли заметить то, что я в принципе немного дров положил, и этого хватало, чтобы получить красивое горение. То есть не нужно забивать вот до самого верха дровами. Так не делают. Вы не получите эффекта, который вы хотите. Самое красивое, наверное, горение и, в принципе, максимальное эстетическое удовольствие вы можете получить, когда положили на готовую угольную подушку 2 полена. Ну, не более. Можете 3 положить, но это максимум. А вообще, даже с одним поленом можно получить красивое горение. Вот сейчас я вам продемонстрирую это. У нас уже камин разгорелся. Здесь жар высокий, сконцентрирована, можно сказать, что хорошая температура, поэтому при данном, то есть, когда мы достигнули данного этапа горения, все, подкладываем одно полежко и получаем удовольствие с горения. Я сейчас перекрою опять в открытое положение. Вы можете заметить, как сразу резко стало прибавляться пламя, скорость горения увеличилась, и с колосника прям чувствуется, что вихрь кислорода подается прям через колосник. Это ускоряет прогорание дров,
и уменьшает немножко эффективность нашего отопления. Вот. Поскольку камин можно предусматривать как для основного источника тепла, большинство западных именно пользователей так и предусматривают камин. У нас в России есть все-таки доступ к газу и к электричеству. То есть у нас не везде есть проблемы с основным источником тепла, поэтому камин у нас в большей части загородного строения предусматривается как второстепенный источник тепла. Поэтому для нашего потребителя в первую очередь важна красота. Вот. Ну и, конечно же, не без отопительных свойств. Вот. Поэтому с точки зрения энергоэффективности отопления можем не говорить. Она достаточно неплохая. Ее мощности хватит на 87 квадратных метров при высоте потолков 2,5 метра. Вот. Обязательно учитывайте, что дом должен быть утеплен, то есть теплопотери должны соответствовать нормативным нормативам. Давайте приступать к закладке дров. Точнее, к полену. Достанем буквально одно полежко. К слову о дровах. В качестве топлива для данного камина подойдут дрова длиной до 50 сантиметров. Это, наверное, самая оптимальная и максимально возможная длина дров. То есть 50 сантиметров. Где бы вы ни купили, больше чем 50 сантиметров вы точно не купите дрова. В основном продают 35, 40, 45 сантиметров. Не забываем открывать дверь плавно, чтобы давление воздуха стабилизировалось. Ну и момент истины. Достаточно будет немного подождать, я сейчас проверю так, открытое положение. Достаточно будет немного подождать, и одно полено сейчас разгорится, и мы получим красивую картинку за нашим стеклом. Ну вот, друзья, прошло буквально минуты 3. Одно полено разгорелось, и вы получаете уже полноценный объем огня и красивое горение. Поэтому для получения удовольствия много не надо. И это полено у вас погорит в интенсивном режиме часа 2, может меньше. В режиме длительного горения до 4 часов. Вот. Сейчас давайте как раз уже с таким пламенем я переведу закрытое положение. А вы внимательно смотрите, как меняется ли и как меняется пламя. Картинка потускнела, пламя чуть уменьшилось и снизилась скорость горения. Именно вот так нам нужно топить наш камин основную часть времени. Еще один важный момент, почему у нас стекло не коптится или не закоптилось. Здесь две причины. Первая, основная, это то, что у нас топочная камера футирована вермикулитом, за счет чего мы получаем высокий жар в топке. И в результате чего у нас сажа должна разрушаться. Да, это действительно так и есть, но до образования сажи дело не доходит по второй причине. Дело в том, что у нас фронтальное стекло относительно дверного проема смещено подальше от огня. Примерно, вот я сейчас дверцу открою, просто когда мы открываем дверцу, можно будет увидеть то, что площадь соприкосновения двери и стекло имеет отступ где-то от 5 сантиметров. То есть стекло отодвинуто от камеры сгорания на 5 сантиметров дальше. Визуально это незаметно, когда дверь закрыта, но когда мы открываем, это видим. Именно за счет этого наше стекло получает дополнительную защиту от образования сажи. Просто пламя банально не контактирует, то есть между пламенем и нашим стеклом еще воздушный зазор. Это как раз таки служит самой классной гарантией того, что наше стекло останется чистым. Но не бывает ситуаций, когда стекло не коптится. Я к тому, что при желании мы можем закоптить и запачкать даже это стекло. Чтобы это сделать, нам нужно заложить вот такую охапку дров, когда пламени просто будет деваться некуда, и волей-неволей у нас вот эта часть, верхняя часть, будет вся в саже, потому что копоть и огонь будет просто покрывать наше стекло, контактировать с ним, и будет образовываться сажа. Но когда эти дрова прогорят,
пламя немножко снизится, оно постепенно эту сажу разрушит. Но вы в результате увидите следы образования сажи. Тоненькая такая пленка серого цвета, незаметная снаружи, но когда мы будем открывать дверцу, внутри будут видны следы очистившегося стекла. Поэтому опция работает, стекло чистое. В принципе, регулировка мне очень нравится. Она не меняет картинку, как в некоторых российских и, наверное, зарубежных печах-каминах, но для этого камина такого результата у производителя, то есть такой задачи у производителя не было. И у нас, у потребителей, не возникает вопроса, а почему она не гаснет? Она не должна гаснуть. Здесь так предусмотрено. И мне это нравится. Пока я столько говорил про стекло и прочее, посмотрите в длительном горении, как у нас поменялась картинка. Пламя не может разогнаться, то есть оно не увеличилось. Вроде мы кинули здоровое полежка, которое еще не прогорело. Обгорает пока что только поверхность этого полена. И мы получаем такой слабенький, тускло играющий огонь. Но если мы хотим, чтобы это ускорилось, мы перейдем в открытое положение. А вот в открытое положение, когда я перевожу, сразу виден результат. Начинает очень быстро разгоряться огонь. Он сейчас увеличится и в объеме, пока я буду говорить, и интенсивнее начнет гореть. В общем, плюс и минус, то есть как здесь, допустим, на регулировке указано плюс и минус. Соответственно, я на наш язык уже переведу. Интенсивное горение и длительное горение, оно отличается и визуально, и технически. Вот. Но я к другому, на самом деле, вас подводил. Нагрев. Можно ли все-таки ставить дрова сюда в дровник? Я уже попытался дотронуться до всех возможных поверхностей, где я уверен, что не обожгусь или будет горячо. Вот. И к нижней части я тоже подводил руку. На самом деле, вот нижняя часть вся очень сильно нагревается. Поэтому, отвечая на вопрос, можно ли сюда ставить дрова или нельзя, ответ такой: да, можно, но мы должны заполнять так, чтобы дрова не касались верхних частей. То есть между дровами и нашей нижней частью корпуса камина должна быть воздушная прослойка. Это нам обеспечит безопасное хранение, правильную сушку дров, если вы с улицы их принесли, ну и красивый эстетический вид. Что касается остальных деталей, фронтальная часть корпуса двери, она будет горячей, до нее нельзя дотрагиваться, вы обожжетесь. До чего можно дотронуться? До поверхности из натурального камня. Она горячая, да, безумно горячая местами, но она приятно, равномерно раздает это тепло. Ручка двери хромированная, не пустая, не пустотелая, скорее всего. Она горячая, поэтому перчатку, которую дал производитель в комплекте, обязательно используйте ее, носите. Это вам позволит безопасно и комфортно пользоваться камином. Ну а теперь, друзья, давайте перейдем к итогам. Подведем, грубо говоря, итоги. Вот все, что мы сегодня в этом камине не посмотрели, не увидели, у меня не вызвало ни один участок и компонент данного камина не вызвали огорчения, кроме колосника и доводчика. Этот доводчик меня довел, потому что закладывать дрова неудобно. Но, в принципе, открывать постоянно и закрывать вызывает огорчение. Но из других аспектов я вижу сплошные плюсы. Очень эффективный, очень красивый камин. Его, в принципе, визуальный внешний вид классный. Его как раз-таки нужно располагать в угол. Мы получаем полноценный обзор для всего помещения. Красивая высота, точнее, красивое горение достигается за счет высокого вытянутого стекла. Горение, как вы можете заметить, хорошо регулируется, горит камин красиво. Стекло у нас всегда чистое. Ну, а больше я, наверное, и ничего не добавлю. Поэтому все, чем интересовался бы я, и вопросы, которые могли бы волновать, дали положительный результат. Камин хорошо горит, красиво горит, хорошо регулируется, опции работают хорошо, греет тоже хорошо, дрова хранить можно, выглядит красиво. В общем, тут одни плюсы. Так какие же минусы есть у данного камина? Маленький зольный ящик, неудобный доводчик. Вы с этим можете поспорить, сказать, типа, доводчик это классно. Я сейчас субъективное мнение немножко озвучиваю, вот, поэтому доводчик не совсем практичный, с моей точки зрения, хоть и безопасный. Вот. Это, скорее всего, два небольших минуса, и третий минус – это его цена. За счет того, что он привезен под заказ из-за границы,
его цена сильно будет отличаться от российских аналогов и от аналогов, которые привозят по складской программе в Россию. Поэтому здесь единственный фактор – это вот, наверное, цена. Она будет немножко выше рыночной для его аналогов. Но с точки зрения остальных параметров характеристик, давайте сразу пройдемся. Это эргономичный, красивый внешний вид, наличие теплоаккумулирующего натурального камня. Это хорошо работающая опция «чистое стекло», то есть у нас абсолютно чистое стекло. Это единственный камин, наверное, за всю историю обзоров, где мы опцию «чистое стекло» в прямом смысле слова можем продемонстрировать руками, где у нас пламя даже не контактировало с нашим стеклом. Чистая топочная камера, вся футировка абсолютно очистилась. Красиво горит пламя, хорошо регулируется и тепло приятно выделяется. Поэтому данный камин я бы, наверное, без угрызения совести предложил бы для рассмотрения в своем загородном доме потребителям, которые могут себе позволить за данный бюджет и у которых подходит по этим характеристикам, я имею в виду отопительным. Ну а на этом, друзья, наш обзор подошел к концу. Если у вас остались вопросы по поводу данного камина или любого другого камина, или вы что-то хотите задать спорное, пишите в комментариях, мы с вами обязательно обсудим, я обязательно вам отвечу на все вопросы. Ну, а на этом я с вами прощаюсь, ведущий канала Камин-Дом Масис. Камин-Дом. Здесь говорят правду о каминах. И да, не забывайте подписаться на наш канал, поставить лайки и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующие выпуски. До скорых встреч, друзья!